Сегодня с вами Ксюша и я покажу вам все мои вещи Бэби Бон Моя Бэби Бон ну -ну -ну, Сидит здесь Ее зовут Лика Она найдет вот такую вот курточку, Чапочку И такие ботиночки с папером. Вот, и я сейчас покажу всю ее одежду Она пока сидит у себя на креслице Я вам пока все покажу Так, смотрите У меня есть вот такой вот Рядик от мой прошлой Бэби Бон вот такой. Это я покупала отдельно с Мишкой. У него в комплекте была вот такая вот, наверное, тоже с Мишкой теплый. И вот такая вот шапочка. Шла у него в комплекте. Такой мини-мишка. Это я сделала сама, а то мне бабушка просто делала такие нитки. Они а не знала, как их использовать. Челка-шарфик. Так. Вот это вот у меня такой вот И вот у меня сейчас есть еще вот такая вот платьишко это мне бабушка шила сама это еще одно мое платье которое я покупала такой вот с моим написано «Карл». вот такая вот металлика так и это от нее нет это не это другой мой прошлый куклы Тихий михи это шапочка такая вот красивенькая вот такая вот курточка Сейчас. Ой, синенькая курточка и за это у меня брат пришел маленький вот это вот такая вот шапочка у меня есть такие вот миленькие носочки носочки вот такая вот маленькая шапочка легкая такая желтенькая зайчиком, у меня по в этом продавалась. В таком вот наряде зайчика. Тут мне бабушка делала из юбки и другой старой куклы. И делаю такой вот темный наряд. Еще да, у меня остался вот такой вот мама дала. Вот такой сестре, она маленькая, что была. Я давай, налезла. Еще у меня вот такая вот есть шапочка. Такая шапочка. Вот такая легкая с дырочкой. Такая синенькая шапочка. Вот такая с бантиком. Uh -huh. Вот так. У меня еще вот такая вот шапочка. От это фирмы. Да, от, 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 от фирмы Семиси. Вот. Сейчас. Uh -huh. Видно. Вот такая вот. Ну, вообще все. Пока. Вторую половину покажу потом. Пока. Всем пока. Ставьте мне лайки.